Всем привет, ребят! Недавно на рынке появились вот такие реверсные вентиляторы. Это у нас версия Cooling TF12025. Такие же есть обычные, которые без обратного направления. Они отличаются тем, что мы можем логотипом вверх поставить, и, естественно, у нас направление воздуха будет в другую сторону. Они также само переливаются всеми цветами радуги, но имеют обратную тягу, естественно. Поэтому можете заказывать именно у меня такие сборочки. Все подсветки на синхронизируются, либо в похожих магазинах, какие вас интересуют. Моделька, в принципе, на ваших экранах, вот они называются так.